Всем привет с Ниццы. Нахожусь сейчас в терминале 2. Буду направляться в Женеву. Здесь я уже бывал в 2017 году. В принципе, ничего не поменялось. Все так же. Уже сделали косметический ремонт. Так, очень комфортно, быстро все. Здесь можно зарегистрироваться. Никаких очередей. Так что идем на посадку. Прошел я контроль, я duty free и направляюсь на взлет. Прикольный мини-барчик. Смотри, тоже здесь как интересно. Прикольно. Атмосферненько. Идет посадка. Так, собираются люди.